촬영기 <목소리도> В эфире «Громадской Донеччины», его проведу я, Виталий Сизов. Коротко расскажем о главных событиях Донбасса и зоны антитеррористической операции. Сегодня подтвердилась информация о том, что произошла смена руководства в террористической организации «Донецкая народная республика». На смену московскому политтехнологу Алексею Бородаю пришел лидер Донецкого оплота Александр Захарченко, который занял должность так называемого премьер-министра этой организации. Теперь Бородай будет работать его советником. Бородай это объяснил тем, что организацию должен возглавлять какой-то местный человек. Тем временем в Донецке остается напряженная обстановка. Слышны залпы со стороны аэропорта. В районе поселка Шахты Абакумова ведутся боевые действия. Об этом сообщает официальный сайт Донецкого горсовета. Жители ближлежащих микрорайонов Березова и Лидиевка сообщают о том, что слышны автоматные очереди и звуки перестрелок из крупнокалиберного оружия. Движение по одному из общественных транспортов, это номер 41, ограничено. В Луганске ситуация еще хуже, чем в Донецке. По состоянию на 8.00 сайт Гурсовета сообщает, что ситуация критическая. По-прежнему нет воды, нет связи, нет электроснабжения. Продолжается обстрел города. Чиновники не указывают, кто ведет обстрел города, хотя зачастую активисты сообщают о том, что этим занимаются боевики Луганской Народной Республики. В городе еще остается 250 тысяч человек, и, тем, и Луганский Горсовет в этом же сообщении решил заступиться за своего городского голову, которого вчера задержали бойцы батальона Айдар. Они заявили о том, что это было незаконно и попросили президента разобраться в ситуации, выяснить, почему он был задержан и как-то разрешить эту ситуацию. Вот мы на видео видим, как его задержали. Якобы бойцы Айдара говорят, что он направлялся в сторону Российской Федерации. Хотя в самой мэрии заявляют, что на самом деле господин Кравченко двигался в Киеве ехал на совещание с господином Гройсманом, вице-премьером по ЖКХ. Из Луганска тревожные сообщения поступают одно за одним. Выяснилось, что в ночь на 8 августа был убит прокурор Ленинского района города Андрей Рева. Об этом сообщил лидер общественной организации «Гражданская инициатива, Дмитрий, гражданская инициатива право справа» Дмитрий Снегирев. Якобы прокурор получил гарантию выезда из города, однако был задержан и убит. И сегодня в городе разбомбили несколько цехов публичного акционерного общества «Луганск тепловоз». Об этом сообщают украинские новины. По данным представителя предприятия, разрушена седьмая проходная, где стояла военная техника террористов. На базе предприятия производились ремонтные работы этой техники. Сегодня был задержан очередной городской голова на этот раз города Александровска. Его снова задержали бойцы батальона Айдар. Он пытался убежать через город Счастья. И он объяснил бойцам, что он якобы едет к теще, но они ему не поверили и задержали его как сепаратиста. хорошая у вас теща. Побольше. Сегодня пресс-секретарь Совета национальной безопасности и обороны, его информационно-аналитического отдела Андрей Лысенко подтвердил информацию о том, что был сбит истребитель вооруженных сил Украины в районе Янакиева. Он рассказал подробности этого инцидента. И, Пилот сделал все возможное, чтобы відвести падающий літак от житловых кварталов и только после этого катапультировался. Он живой, на разе тревая пошуковая рятувальная операция. Господин Лысенко рассказал и о терактах в отношении пограничников украинских. Были взорваны две машины пограничников в районе пропускного пункта Успенко. Господин Лысенко отметил, что террористы продолжают получать технику З сторони Російської Федерації не з ополченням, а з добре навченими диверсантами. Про це свідчать факти підриву двох автомобілів Державної прикордонної служби України на Пугасах, встановлених за кілька сот метрів від пункту пропуску Успенка Донецької області. Не припиняються поставки важкого озброєння для терористів з території Росії. Так, вчора о 17.45. В районе миска «Красный луч» Луганской области зафиксировано разгортание боевикам 15 установок ракет на залповую Боевик... Господин Лысенко рассказал и о подробностях выхода из окружения группировки украинских войск, которая занималась обороной границы на юго-востоке Луганской области. Он сообщил и о потерях среди украинских военных. Погибли за прошедшие сутки 15 силовиков и 79 получили ранения. Вступив у вогневий контакт з противником неподалік населеного пункту Успенка. Терористи зазнали значних втрат у живій силі та техніці. Протягом останньої доби сили антитерористичної операції 44 рази. Вступали в вогневий контакт з терористами в районах населених пунктів Бірюкі, Новодарське, Горлівка, Майорськ, Успенка, Кам'янка, Опитне, Новоганівка, Войковське, Степанівка. Ворогунський роз'їзд, Красний Яр, Новосвітлівка, Благодатне, Новоторецьке, Розівка, Стукалова Балка, Камишне, Мілове та аеропорт Луганське. Як бачите, по назвах цих міст наші військові стискають кільце навколо терористів і Представитель СНБО рассказал и о продолжающихся обстрелах украинских военных со стороны Российской Федерации. села Марианевка Страбышевского час кафе Ахзам получил снаряд, в результате выпуклу загинула жителька Донецка Руби Тимосятова кафе. У Селивосильевци, Ясеневатского района, в у наследок обстрела боевикив. Приватні будинки влучили снаряди в результаті вибухів. Загинули мешканці цих будинків. Вчора о 21.30 у Донецьку терористи обстріляли з артилерії центральну клінічну лікарню номер 1 Снаряд, який влучив, у лікарню вибухнув, в результаті помер водій швидкої та ще троє людей поранені. У Шахтарську бойовики з установок ГРАД, встановлених за стадіоном Полінко, обстріляли село Нижня Кринка. У Іловайську в результаті обстрілу бойовиків пошкоджено газопровід, в результаті чого призупинено газопостачання міста. Постраждало близько п'яти цивільних осіб. Терористи знову грабують. Вчора у Інакієвому до приміщення приватного магазину повірвалося четверо озброєних терористів, які під загрозою зброї винесли з магазину 360 тисяч гривень готівкою. Жители Донецкой области жалуются не только на действия террористов ДНР, но и иногда поступают жалобы на действия вооруженных сил Украины и представителей добровольческих вооруженных формирований. Так на своей странице в Facebook пастор Сергей Косяк, Донецкий пастор, который занимается вывозом беженцев из Донецкой и области и оказанием помощи людям, рассказал, что две недели назад в районе Мросиевки на одном из блокпостов представителей украинских добровольческих формирований исчез пастор Александр Кобазев, Кобзев. И он ехал по своим делам, но у него отобрали машину и продержали его в плену. Он на своей странице, господин Косяк красочно описывает условия содержания в плену. И его возмутили такие действия, так как Кобазев неоднократно помогал армии, и доставлял ей еду и воду, воду а оказался в плену. Подробности можно узнать на странице пастора. Сегодня не удалось провести Ленинопад в Краматорске, Донецкой области. Сначала это уже второй Ленинопад, попытка провести его в этом городе. Первый раз его памятник Ленину попробовали снести еще. еще после 5 июля, когда был освобожден город. Однако это не удалось. А сегодня попробовали это сделать на основании того, что якобы одна из плит этого памятника с трещиной. Даже было заключение, но в итоге оказалось, что нету необходимой техники для этого. Есть видео попытки сноса. Да, небольшие технические проблемы. О том, почему не снесли Ленина, рассказал заместитель городского головы Краматорска Андрей Панков. Я был все это время здесь. Не я, с а террористы. Не вы, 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 а вы хотите не для, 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 для разбора баррикады. То, -то, То есть демонтажа сегодня Крану не будет? Это такое То есть демонтажа сегодня не будет? Не будет, да? не будет. Ехать. А если там треснутая плита, вдруг это как-то... Я понимаю, но у меня другого варианта нет. Мы сейчас будем собираться, мы сейчас будем думать, что с ним делать дальше. Как? Мне нужен был второй кран, который они не подняли. Назову его. То есть вы хотите сказать, что работы не состоялись только потому, что не согласовывались? Да, вот так объяснил свои действия заместитель городского головы Краматорска. Они сказали, что у них не хватало техники. Хотя странно, сам памятник весил 7 тонн, а туда подъехал кран, который может поднять груз весом 57 тонн. Но они заявили, что его недостаточно и потребовали еще один кран, чтобы им предоставили. И они обратились на предприятие НКМЗ, которое возглавляет представитель партии регионы Григорий Скударь, бывший народный депутат. Недавно премьер Арсений Яценюк обвинил его в пособничестве террористам и даже сказал, что им могут заняться правоохранительные органы. Так вот, Григорий Скударь отказался предоставлять кран для сноса памятника Ленину. Но все это больше напоминало какую-то инсценировку. В итоге пришли к компромиссному решению и на шею Ленина повязали шарфик украинский с украинскими цветами. Из Мариуполя также поступают сообщения о попытке десоветизации. Там исчезают таблички с домов на проспекте Ленина. Некоторые их закрашивают и на их месте пишут «змениты назву». Сообщения поступают с разных участков центрального проспекта города. Вчера министр обороны Валерий Гелитей посетил батальон «Айдар». Он рассказал, что это подразделение, возможно, вольется в состав вооруженных сил Украины. Зараз у нас працюють і в Донецьку. Ви думаєте, чому проблема? Росія зараз Путін що робить? Весь непотріб, весь непотріб, кидає сюди. Ті, які воювали, які мають в Афгані, мають навички, мають в Грузії, мають навички. Ті, які там не потрібні для Росії, він їх кидає сюди, він від них відмовляє. І він їх сюди, туди обратно не бере. По-перше, економіка добра, тому що він на них не тратить гроші. А по-друге, ці люди. Ну, потенціальне приступлення. Ну, потенціальні. Це люди, у яких немає нічого святого. От вони приїжджають сюди, як на сафарі. Песані відно. На этом мы завершаем выпуск громадской водонетчины. Смотрите наши новости каждый вечер в 19.00, подписывайтесь на страницы в социальных сетях, распространяйте их. И напоследок, в подтверждении слова Андрея Лысенко о поставке военной техники со стороны Российской Федерации, мы продемонстрируем видео, которое было заснято в Макеевке. Предположительно, в Макеевке, как по улицам этого города ездят установки «Град».

Куда они интересны? не на Донецке, да. Кто его знает? возможность гривны в текущем году до уровня 15-20 за доллар и отмечает важность для курсовой перспективы мира в стране. По словам главы НБУ, Центробанк не планирует.